Вітаю глядачів парламентського телеканалу Рада. Це програма позиція про економічні реформи. Говоримо з економістом з виконавчим директором фонду Блейзера Олегом Устенком. Пане Олежі, я вітаю вас у нашій студії. Порошенко під час економічного форуму у Давусі заявив про те, що хоче в Україні створити абсолютно новий інвест клімат. Загалом, як би ви проаналізували рішення прийняті у Давусі по відношенню до України? ну, в Давосе была масса вопросов вообще, которые рассматривались, и обращала на себя внимание секция, в которой выступал мэр даже Киева, которая называлась «Демократия. Конец ли ее?» со знаком вопроса. И, конечно, обращала на себя внимание в первый день сессия, которая была по Украине, где выступал президент Порошенко. Да, действительно, в своем выступлении он сказал, кроме всего прочего, что он осознает, что страна может выйти на новый качественный уровень развития только в том случае, если изменится инвестиционный климат и будут притоки прямых иностранных инвестиций. Он даже говорил по поводу того, что есть какие-то предварительные договоренности с инвесторами, которые находились вот в тот момент на этой панели украинской о 400 и 600 миллионах долларов возможных инвестиций на протяжении 2015 года, что в общем было бы совершенно замечательно, но тем не менее нас не спасают инвестиции 400-600 миллионов. Что в принципе тоже неплохо, что они нам идут, но точно не меняют и не делают погоду в Украине. Украина нуждается в колоссальных объемах инвестиций, а они не придут без того, что мы поменяем с вами качество инвестиционного климата. Об этом тоже говорил а -а, президент Порошенко. А еще смены, там? Речь идет прежде всего о нескольких моментах. И прежде всего, все, что касается борьбы с коррупцией. Но борьба с коррупцией не воспринимается, особенно на Западе, особенно вот в трактовках, которые были в Давосе, как борьба с такими ветряными мельницами. Нет, это не борьба с ветряными мельницами. Есть очень определенные такие точки, в которые можно было бы бить для того, чтобы попытаться снизить коррупцию. Например, все, что касается дорегуляции. Если у вас нет поля, на котором можно было бы зарабатывать коррупционные деньги, то и вопрос сам по себе коррупции отпадет. Если нет необходимости получить лицензию, если процедура получения каких-нибудь разрешений является абсолютно прозрачной, понятной, более того, сам предприниматель никаким образом не стыкуется с бюрократом, который может трактовать закон так, а может эдак, какие-то двойственные трактования закона. Если они отсутствуют, то, конечно, нет никакой возможности в данном случае заработать деньги. А значит, есть возможность снизить коррупцию. И поэтому вот эти инициативы, о которых сейчас все еще просто говорит, и я надеюсь, когда-то начнет в ближайшем будущем делать Министерство экономики, связанное с проведением реформы, так называемой, регуляторной гильотины, могут повлиять на это. Но Свет... Эти реформы закладаны, и они были представлены, по сути, в Верховной Раде, и принято ряд уже законодательных инициатив с этого привода это тоже правда но тоже правда что э, есть и понимание вроде бы как надо делать реформы и есть э, похоже сейчас но ну, я не скажу максимальная, но ну, достаточная политическая воля на проведение реформ но э, положа руку на сердце все бы ожидали эти реформы гораздо более такие быстрые, высокоскоростное использование различных э, реформаторских таких подвижек. Э, на нас давят. И давят не только то, что нам надо привлекать прямые иностранные инвестиции, а давит ситуация, например, с нашими кредиторами. Кредиторы все больше говорят по поводу того, почему Украина не делает реформы. Она очень неплохо говорит об этих реформах, но не делает... Ну, видите, такие замкнутые колы, то есть как бы и Захид, Европа нас готовы поддержать, но главная умова ⁇ проведение реформ. Чтобы проводить реформы, потребно финансирование. Это тоже правда, но тоже правда, что не все реформы нуждаются в таком колоссальном финансировании. Я бы сказал так: у Украины в реальности есть где-то около, там, скажем, трех месяцев для того, чтобы мы резко запустили маховик реформ. Почему? Потому что ситуация достаточно критичная. Если вы посмотрите на наши внешние платежи, которые должны быть по нашим ранее сделанным внешним долгам, государственным и квазигосударственным долгам, я имею в виду государственных предприятий, то на протяжении январь, февраль, марта в сумме мы должны заплатить порядка полутора миллиардов долларов. Но уже в самом апреле мы должны дать полтора миллиарда долларов. Не забывайте, что над нами висит, как домокла в меч, 3 миллиарда долларов евробандов, которые в свое время в декабре 2013 года купили россияне и которые могут потребовать как платье в любой момент времени, как только мы опубликуем с вами статистику о сад о состоянии нашего ВВП в прошлом году. То есть, де-факто мы давно уже пересекли черту в 60% ВВП, соотношение долга к ВВП, которое оговаривалось в этом контракте по размещению 3 миллиардов долларов бандов через ирландскую биржу, которые купили россияне. Сейчас, как только мы опубликуем эту статистику, они могут потребовать эти деньги. Формально они имеют право требовать эти деньги к оплате. Это значит, что наша долговая нагрузка на протяжении первых четырех Месяцев, может достичь параметров порядка 6 миллиардов долларов, а не забывайте, что у нас резко обмельчавшие золотовалютные резервы, их уровень находится где-то в границах 7-7,5 миллиардов долларов. По всем параметрам это критичные резервы, они покрывают один месяц и один, одну неделю нашего импорта, это очень мало. Кредиторы начинают паниковать, когда видят соотношение трехмесячного покрытия импорта то есть нам надо запустить эти реформы в том числе и для того чтобы пережить вот эти краткосрочные выплаты а, то есть а кредиторы очень четко говорят по поводу того что да мы поддерживаем и симпатизируем украине но вместе с тем ребята начинаете проводить реформы недостаточно о них говорить эти реформы которые сейчас говорят регуляторная гильотина начиная с 2004 года международный фонд блейзера пытается вложить в уши и в гости Головы, э, мужей, которые находятся у власти в Украине. Но, э, к сожалению, ВОЗ и ныне там. И если вы посмотрите на реформу системы государственного управления, э, то это тоже достаточно э, старая такая э, идея, которую опять-таки Международный фонд Блейзера пытался фактически уже 10 лет проталкивать и лоббировать на территории Украины. Об этом тоже говорят инвесторы. Это, опять-таки, одно из возможностей борьбы с коррупцией. Если у вас нет коррупционеров, если функции у них пересмотрены, я имею в виду, если у вас меньше бюрократов, если функции бюрократов э, пересмотрены, понятно, что у вас уменьшается и поле для коррупции. Украина живет в системе, когда э, э, управляется страна фактически старой советской системой. Э, э, альтернатива вернуться к тем разговорам, которые сейчас ведутся в России у них на полном серьезе идет дебат по поводу необходимости введения госплана. Их пример ставятся 50-е и конец 40-х годов в Западной Европе. Но извините, мир поменялся. Мы хотим жить в каких-то там старых иллюзиях или мы пытаемся все-таки реформироваться. Поэтому чем быстрее мы запустим реформы, тем будет легче Но пережить. На вашу думку, на этом этапе, вот, буквально протягом первых трех месяцев, как вы говорите, какие нужно сделать, реализовать первые реформы? для я того, считаю, чтобы вывести ситуацию? Я считаю, что э, необходимо немедленно провести реформу регуляторной гильотины. Ее несложно и быстро можно проводить. Более того, она дает достаточно быстрые результаты. То есть, если проводить ее не просто расчисткой э, такого поля, а именно по принципу гильотина, когда ты берешь все, все законодательство, которое касается бизнеса, и отсекаешь все, что считается недружеским по отношению к бизнесу, то я бы предположил, 3-6 месяцев мы можем уже даже видеть первые результаты. Что касается реформы государственного управления, очень неплохо, что э, премьер озвучивает э, цифры сокращений. И в бюджете, uh -huh. кстати, это заложено, сокращение э, гос чиновников, но этого мало. Речь идет по поводу вообще госаппарата. Чем меньше государства в данном случае будет, тем больше, во-первых, возможностей сэкономить деньги, а во-вторых, тем больше возможностей для развития частного сектора. Не надо государству влазить во все возможные дыры, в которые оно пытается сейчас влазить. Бизнес более-менее прагматичен, он представляет, каким образом и что надо ему делать. Ему не надо дополнительное какое-то регулирование, во многом не надо со стороны государства. Тобто частна ініціатива, розвиття часної ініціативи. Тим більше актуально на фоні падаючої економіки. Ми в прошлом году, не забувайте, упали фактично на 7,5%. Кстати сказать... а э... які прогнози на цей рік? Э... В якому стані зараз наша економіка знаходиться? Ми все ще падаємо чи э, десь зупинилися? мы продолжаем падение, и три года подряд наш прогноз по экономическому росту или падению, он фактически отличался буквально на полпроцента. Еще в декабре прошлого года Международный фонд Блейзера выставил падение украинской экономики 7% прогноз, и фактически потом мы его пересматривали 7-10, давали большой вилку. Но то, что мы имеем по факту 7,5% падения, я считаю, что наш прогноз был абсолютно подтвержден. Прогноз который мы ставим на текущий год, это падение экономики на уровне 5%. К сожалению, это крайне плохой момент, но тоже не забывайте, что, во-первых, мы находимся в состоянии войны. Тоже угу. правда, что у нас есть колоссальные пробуксовки с точки зрения проведения экономических реформ. Это крайне печально. И у нас высокий уровень инфляции. Уровень инфляции прошлого года это фактически 25%. И наш но НБУ пар... на ЦРИ инфляцию 17. Мы ставим в оптимистичном прогнозе уровень инфляции 20%, но есть целый ряд параметров, которые могут повлиять на изменение нами нашего прогноза. Мы традиционно занимаем консервативную позицию и более пессимистичную по сравнению с с теми же государственными структурами, которые делают прогнозы, или даже э, с аналитическими центрами, работающими в Украине. Это наша принципиальная позиция. Мы всегда находимся на негативной э, стороне вот этого вектора. Но тоже совершеннейшая правда, что э, уровень инфляции может быть и выше в том случае, если э, будут какие-то пробуксовки и ошибки, сделанные со стороны Национального банка. Очень многое зависит от того, насколько будет увеличение, скажем, денег Маси наскільки національний банк України збирається активно фінансувати дефіцит государственного бюджету за счет можності печатного станка. і якщо ми будемо бачити такі тренди, ми одразу ж наш прогноз по інфляції на Україні а стосовно курсу долара у бюджет держбюджет п'ятнадцятого року закладений э, розмір 17 гривнів за долар? Які ваші прогнози? Э... Я бы не хотел озвучивать четкую цифру, но я считаю, что есть целый ряд параметров, которые будут влиять сейчас на курс. Прежде всего, все, что касается сотруд... возможности получения внешнего финансирования. Наши расчеты показывают, что объем финансирования внешнего для Украины в этом году находится в пределах 25-26 миллиардов долларов, из которых, насколько мы понимаем, в Международном фонде Блейзера часть денег уже удалось и договориться о них. Речь идет о суммах порядка где-то 6-7 миллиардов долларов. Речь идет о гарантиях от правительства Соединенных Штатов Америки, речь идет о деньгах от Европейского Союза. Штаты 2 миллиарда долларов, разбитых на два семестра, на два полугодия. А стосовно Международного валютного фонда, щось... мы никак так и не можем отримать эти транши. Ну, я, я считаю, что исход сотрудничества с Международным валютным фондом более-менее понятен, программа будет открыта. Вопрос просто и, и здесь мы как раз вот находимся на оптимистичной э, стороне. Э, для нас это более-менее решенный вопрос. Во всех прогнозах мы считаем, что он будет. Э, единственное отличие будет состоять в том, что есть два возможных сценария сотрудничества с МВФ. Закрытие вот текущей стендбаевской программы, открытие новой. Но mm -hmm. это не новость. Мы нашу позицию обнародовали еще полтора месяца назад. Или во второй сценарий, вот на текущей программе Международного валютного фонда, вот этой стендбаевской, по которой мы должны были получить 17,5 миллиардов долларов, добавится, скажем, от 6 до 8 миллиардов долларов на протяжении этого года. Почему это необходимо сделать? Потому что тот фонд, который возможно для Украины получить, если бы была просто старая программа, мы бы получили 10-12 миллиардов долларов. Это не спасает Украину. Более того, это вкладывает колоссальную драму в ситуацию в стране с точки зрения того, что Международный валютный фонд при таком раскладе, если мы бы не, не найдем вот эти дополнительные 6 миллиардов по своей внутренней э, документации, по своим внутренним процедурам, не будет финансировать страну, которая не в состоянии покрыть вот эту необходимую разницу. Вот почему вот так вот быстро-быстро надо было пытаться и правительству, и президенту искать деньги где-то э, дополнительные за пределами страны. Вот они нашли вот эти э, около 6 миллиардов. 6-7 миллиардов они нашли, скажем так, потому что добавили еще деньги Польша и 100 миллионов и добавила деньги Япония. Но поэтому, если МВФ продолжает с нами сотрудничество, скорее всего, он просто увеличит объемы финансирования по текущей программе. Но это закрытие временной дыры. Потребность в деньгах достаточно большая. Выплаты в этом году внешние по суверенным и квазисуверенным долгам будут находиться на уровне порядка 10 миллиардов долларов. Поэтому 10 миллиардов у нас просто не спасают, потому что у нас есть еще дефицит торговый, у нас есть потребность частного сектора, у частного сектора на руках 105 миллиардов долларов. В нашем базовом сценарии мы закладываем потребность, которую у них только будет по выплате своих долгов порядка 12 миллиардов долларов. Кстати, здесь мы заняли тоже опять-таки оптимистичную позицию, потому что при консервативном подходе, если действительно маховик реформ не будет запущен и будут продбуксовки с внешним финансированием, мы считаем, что потребность частного сектора в деньгах может резко увеличиться. И если это произойдет, мы увидим с вами серию корпоративных дефолтов. То есть ситуация очень такая жесткая, поэтому сами по себе сотрудничество с МВФ, с Мировым банком, с европейскими институциями не решает кардинально нашу проблему, связанную с тем, что экономика должна начать как-то расти. А как-то расти, это значит, как-то надо запустить маховик реформ. И вот это то, что ожидается. Поэтому, по большому счету говоря, все, что касается курсовой политики, оно но и зависит, и не зависит от Национального банка. Я бы сказал, что если бы вы меня спросили пропорция, то 30% сейчас это будет деятельность Национального банка. И в данном случае главное, чтобы они не включали печатный станок и вели правильную политику с точки зрения рекапитализации банков, потребность которой по нашим оценкам в фонде Блейзера составляет до 5% ВВП. Тоже колоссальная сумма. И это одна из, один из предметов дискуссии, насколько... Мы понимаем с Международным валютным фондом. Но... А вот инициатива Нацбанку закрытые обменники и здесь обмен валюты только через банк. Я считаю, что это инициатива, которая была бы целесообразна 2-3-4 года назад, но сейчас она абсолютно точно не имеет никакого значения. Почему? Потому что страна живет в условиях фактически 90-х годов. Вот, то есть, если бы вы спросили, как можно было бы одной фразой характеризовать эту ситуацию, вот то, что что делает Национальный банк вот с обменниками, это Добро пожаловать в 90-е годы. Почему? Потому что страна живет фактически с множественностью курсов. У вас есть несколько курсов. Но сегодня называют четырех. Есть курс официальный, есть курс межбанковского валютного рынка, есть курс, который между собой используют банки, есть курс черного рынка, есть еще дополнительно пятый курс, который и будет использоваться банком в том случае, если вы возьмете свою платежную карточку и будете пытаться рассчитываться ею за пределы страны вы увидите что некоторые банки ставят колоссальную комиссию 20-30 процентов что кажется больше похоже на откровенный грабеж нежели зарабатывание денег но тем не менее курс тогда совершенно другой будет выставлен Множественность курсов, она, как правило, приводит к неэффективности вообще функционирования всего рынка. Это то, что мы сейчас видим. Когда экспортер видит, что в Украине курс официальный порядка 16, а курс черного рынка 20, он у него всегда возникает ожидание того, что официальный должен будет дойти до того курса, который черный рынок, потому что в его с его точки зрения этот черный рынок а, отражает реалии экономические, он не будет заводить валюту в страну. То есть, а когда он не заводит валюту в страну, у вас нет никакого механизма и возможности пытаться девальвировать валюту. Ой, извините, укрепить вашу валюту или контролировать какие-то валютные потоки. Ваше девальвационное давление наоборот может усиливаться, и в этом проблема. Поэтому а закрытие э, киосков, ну что оно Толком ничего не дает. Это такой мелкий укол одной булавочкой более того, он может оказаться и вреден для населения сейчас. Почему? Потому что валюта, в общем-то, все равно продолжает одна из функций денег. Это функция сбережений. Валюта продолжает выполнять эту функцию, функцию сбережений. Как бы мало не получало украинское население, как бы плохо на него не повлияла и негативно 25-процентная инфляция прошлого года и 100-процентная девальвация, все равно оно пытается сберегать деньги, 10, 20 или 100 долларов, но оно пытается покупать, если только есть какая-то возможность урезать свое текущее потребление, потому что дальше ожидание того, что ситуация достаточно длительный период времени будет находиться в такой а, зоне турбулентности. Если раньше он пытался стоять очередь час, два, три, четыре, пять а, в валютном киоске и в надежде, что кто-то придет, продаст а, валюту, а он ее потом может купить, то сейчас ему ничего не остается, как идти на черный рынок, потому что в банке он в реальности купить эту валюту не может. Но на черном рынке, а, тем более в таком формате. Он имеет, будет иметь все признаки криминализации, точно как это было в 90-х годах. Когда ты не имеешь альтернативы, где купить эту валюту, а, тебе, а ты продолжаешь хотеть купить эту валюту, ты приходишь к какому-нибудь большому торговому центру, кинотеатру, базару, куда угодно, и фактически обращаешься к менялам, но есть риск того, что ты потеряешь свои гривны, потому что с ними просто убегут, либо второй вариант, ты получишь фальшивую купюру и кто от этого выиграет очевидно никто население всегда было крупным игроком э, на рынке валютном Украины были месяцы критичные когда спрос со стороны населения на валюту доходил до двух миллиардов долларов и в восьмом году это было в конце восьмого года это было и в прошлом году но сейчас потребность со стороны населения в валюте большая, но она несоизмеримо меньше, чем вот эти критичные значения. Население требует валюту там, в размере, скажем, до 100 миллионов долларов в месяц. Я понимаю, что на фоне, когда резервы 7-7,5 миллиардов и 100 миллионов могут ощутимо ударить, но в данном случае, по большому счету говоря, выход один. Выход не пытаться крутить гайку здесь и крутить гайку здесь, и еще здесь кого-то шпилькой уколоть. Выход только в том, что отказаться от многого, много, много, э, множественности курсов. Это неправильный подход. И есть э, достаточно серьез... А можно вы это сделать на банку? Ну, это совершенно несложно сделать. Совершенно несложно. Я понимаю переживания Национального банка. Опять-таки, вот эти резко обмельчавшие резервы и необходимость проведения этих выплат, о которых мы говорили с вами фактически 3 миллиарда только долгов надо вернуть без учета российского долга. То есть еще плюс дополнительно 3 миллиарда у них резервов достаточно мало. Ну, резервы, возможно, Но... пополнить за рахунок э, транша МВФ? Правда, правда. Лише И... только за рахунок транша? Ну, не только, но первое, что может произойти это за счет ранша. Более того, Международного валютного фонда всегда есть четкая позиция того, что множественных курсов невозможно. Это свидетельство неэффективности рынка. Поэтому мы вправе с вами ожидать, что вот эта дисбалансировка достаточно быстро уйдет. И как только начнутся завод валюты в страну, то мы увидим с вами постепенное умирание и черного рынка. Но опять-таки, если это случится, а это случится, если мы начнем делать реформы. То есть оно все взаимосвязано. Более того, я тоже понимаю, понимаю, что у нас банк находится под серьезным стрессом, связанным с тем, что не знаю, реализуют они это, вернее, понимают они это или нет, но совсем скоро они с этим столкнутся. С тем количественным ослаблением, которое начал делать Европейский центральный банк, количественное ослабление означает то, что пара евро-доллар будет менять свое соотношение, оно уйдет из той отметки, в которой находилась даже, там, скажем, в начале этой недели 1.15, 1.15, оно будет стремиться к соотношению. Это того... евро по отношению до доллара. Да, да, да. То есть за 1 доллар, в конце концов, за один. Евро не будут давать 1 доллар 15 центов, а будут давать, скажем, 1 доллар. и Это прогноз, который мы э, используем в нашей программе. Для украинской экономики есть масса плохого и негатива, то, что ЕЦБ делает этого эту политику. Самое первое ⁇ это э, то, что э, придется пересмотреть объемы наших золотовалютных резервов. В наших золотовалютных резервах есть евро в том числе. Если оно удешевилось, значит, в долларовом эквиваленте наши резервы станут меньше. Чем меньше. Да. да, нашим экспортерам сложнее будет конкурировать, скажем, на европейском рынке. Почему? Потому что они сами стали более конкурентоспособными, понизив стоимость своей собственной валюты. Нет худа без добра, потому что будут более горячие деньги европейские, и это значит, что можно было бы ожидать какую-то активизацию, скажем так каких-то инвестиционных потоков, и Украина могла бы попытаться побороться за эти инвестиционные потоки. Но опять-таки бороться за инвестиционные потоки ⁇ это не пытаться трусить какого-то инвестора, а пытаться делать реформы, так необходимые стране. И с этой точки зрения мы можем все-таки, конечно, получить какой-то, пусть незначительный, но все-таки плюс. Ну, будем сподеваться лишь на позитив? Да. Який так необхідний в Україні. Дякую, Олег Остенко, виконавчий директор фонду Блейзера, был гостем нашої студії. Це була програма «Позиция». Дякую, що були з нами. До зустрічі.